Электропикап за 20 тысяч – это не шутка. Американский стартап представил Slate Truck – минималистичный электропикап без интернета, наворотов и лишнего. Цена – от 20 тысяч долларов. 201 лошадка, запас хода – до 390 километра. Он создан, чтобы быть простым. Никаких сенсорных экранов, только надежность и функциональность. А самое главное, ты сам можешь кастомизировать его под себя. Хочешь фермерский вариант, хочешь городской. И да, дизайн как будто из будущего. Понравился бы тебе такой в России? Пиши в комменты.